Помидорка. Помидорка. Не сейчас, да? Да дай ляпу. Ляпу мне свою дай. Ой. Что-то не нравится. Помидорка. Да не надо меня кусать, я же просто тебя глажу. Тут можно, да? Вон даже лапа задрыгалась. Да не... Покусать надо себя, да? Что-то там чешется. Давай я почешу. Нет. Не хочется, чтобы я чесал, да? А хвост. Угу. Ничего ты. Я просто поглажу. Тут, конечно, еще пообрывать бы надо. Эй. Помидорку я заберу. Нужна еще, да? Потом съешь. Бррр. Альма. Ну что это такое? Такая морда интересная. Дай лапу. Лапу. Вот и ешь теперь. Как бы уже дал, но второй раз тоже дать можно, да? Ладно, потом съешь. Уф. Уф. Ну и все. Все надоело. Пришел, разбудил, начесал, нагладил, помидор дал. Ну и выбесил под конец. Правильно.